в Республике Казахстан отмечают праздник День благодарности. Также 1 марта свой день рождения отмечает Ассамблея народа Казахстана. С каждым годом этот праздник становится более важным. У этого праздника очень глубокий смысл, так как в чем заключается это глубокое значение? В том, что на сегодняшний день каждый может выразить слова благодарности каждому казахстанцу, который проживает на этой земле. Этот праздник содержит в себе такие понятия, как единство и дружба, которые являются основой государственности и демократичности общества в целом. В нашей стране этот праздник каждый отмечает по-своему. Я, как потомок русских переселенцев, считаю, что это крайне важный праздник. Моя бабушка в начале 50-х годов приехала в наш регион в тот период, когда строились шахты, заводы, и она непосредственно здесь устроилась на работу, создала семью и пустила свои корни. И я непосредственно являюсь уже третьим поколением, частью нашего современного государства и нашего общества. Поэтому в преддверии празднования Дня благодарности я всех казахстанцев поздравляю с праздником, желаю единства, добра. Алгыс айту уны куты болсын, елемис аман, журтымыз тыныш болсын. Сәлеметсіз бе, құрметті әріптестер. Желаю нашему Казахстану процветания, единства и согласия, благополучия, которые являются главными ценностями нашего общества и, естественно, незыблемой основой нашего Казахстана. Хотела бы выразить прежде всего благодарность за возможность принять участие в таком мероприятии. Благодарю всех. День благодарности – это день благодарности той земле, которая приняла многочисленные, многострадальные народы. В моей семье и по материнской, и по отцовской линии были высланы в 30-е годы в ходе политики коллективизации мои предки. Прадед по отцовской линии – это Мухтар Мустакимов. Они владели небольшим хозяйством, держали скот, но посчитали, что обладают большим хозяйством и были вследствие чего высланы на территорию Казахстана. Это были очень тяжелые годы для моих предков. Мой прадед вместе с малолетними детьми и со своей супругой переселились на территорию Казахстана. Но в ходе переселения в дороге моя прабабушка погибла, и мой прадед приехал на эту землю один с малолетними детьми. Эта земля, казахстанская земля, и казахский народ приняли моего прадеда. Он научился заново жить, он стал работать. Также опять создал, благодаря своему труду, благодаря своей деятельности, постоянному стремлению к труду, свое хозяйство небольшое. Также и с отцовской стороны были высланы родители, прадеды. Я уже в 4-м поколении, мои дети в 5-м поколении, потомки, которые мы проживаем на казахстанской земле. Я очень благодарна за такую возможность, потому что я считаю, что это дань моим предкам, которые были высланы, и прежде всего благодарность народу за то, что мы проживаем здесь в мире, в согласии. Я здесь воспитываю своих детей, они получают образование, и я благодарна за то единство, межнациональное согласие, которое царит в нашем государстве. Мен сіздерге алғыс айтамын. Рахмет. Біз сіздерге алғыс айтамыз.